Всем привет! Вот та книга, которую я вам тогда рассказывал, которая очень сильно мне понравилась, когда я увидел ее в магазине. Стивен Кинг называется она 11.22.63. Она находится на черного цвета и она вот в таком вот обложке. То есть обложка снимается. Выглядит она вот таким вот образом. Она тоже толстая. И рассказывает об убийстве Кеннеди. Очень интересно будет посмотреть, о чем же нам будет рассказывать Стивен Кинг. Именно об убийстве Кеннеди. Будет ли эта книга фантастическая, будет ли эта книга историческая или просто детектив. Это мы узнаем только после того, как я начну ее читать. Сейчас я покажу, как она выглядит без обложки. Значит, без глянцевой обложки она выглядит вот так вот. Здесь вот такое описание. Так, ну давайте я его прочитаю. Значит, выбач, друже, на миг терпіти. за великий биль. Ты маешь ключа до харчевни и знаешь, что тебе робити. Дорі також себе, ніби ти матимеш нові шанси на знато багато чого може трапитись. Зроби все добре за першим разом. Можливо, ти ненавидиш мене за те, що я втягну тебе до цієї справи, я на твоєму місці саме це і відчував би. Але не відступайся, прошу не роби цього. Бляшанка, скринька під ліжком. У ній лежить ще 500 доларів чи близько того, який я був приберіг. Години за дві, за дві, після того, як Доріс мене знайде вранці, землевласники, мабуть, опечатують харщівню, тому все мусить статися цього вечора. Врятуй його, гаразд, врятуй Кеннеді, і все зміниться. Благаю. От таке от описання. Посмотримо, о чому же буде книга. Своє описання може всегда відлічатися від. действительного содержания того или другого романа. Вот так вот. Ну, смотрите следующий видеосюжет, в котором я расскажу о первых 100 страницах прочитанной мной книги 11.22.63.